В 17 веке Амстердам был пленен цветком. Богатые и бедные играли на рынке тюльпанов. Прекрасная сирота София стала избранницей одного из самых богатых горожан. Любовь, честь и послушание. Я решил нанять художника. Замри. Пусть твоя кисть отразит ее красоту. Она удивительно прекрасна. Все скажут, повезло старику, взял в жены юную красавицу. Цветет всех раньше, раньше опадет. Торговля тюльпанами. Вот что решит мои проблемы. Был бы я богат, забрал бы тебя отсюда. Он меня даже с того света достанет. Боже, молю тебя, да не прорастет жене моей семя лукавое. Ты был сильно занят. И явно не живописи. Без обид. Я знаю, как спастись нам обоим. Мы будем вместе. Придется рискнуть. Я люблю тебя. Страсть. Я все расскажу твоему мужу. Что я наделала? Порождает риск. Я купил Софи. Я должен найти ее. Вы думаете, что сможете это сделать? Тюльпанная лихорадка.